Приглашаем на сцену победительницу нашего голосования. Вот большое-большое интернет-голосование в номинации «Лучший поэт СИИ». И вот победила в прошлом году в нем эта уникальная девушка Анна Ксенчук. Просим. Добрый вечер всем. Ланочка, спасибо тебе большое, что ты меня сегодня позвала сюда. Вот. Это большая для меня честь. Поздравить тебя с днем рождения. Вот. Желаю тебе творческой реализации, чтобы у тебя все получалось, все, что ты задумала. Вот. Чтобы ты там не уставала, была постоянно заряжена энергией, позитивом. Я тебя прям очень люблю. Спасибо тебе большое. Стекла скрипели парными звуками, звенели барабанные палки, в душе моей глухо, и тихими стуками жизнь моя выбивает ударные. Тихо уходят, прощаются мысли, а я убиваю простые начала, чувства безвременные, странные выступы я на душе у себя повстречала. Ленивую поступью жизнь разрывается, очень тугие системы, засовы, а я улыбаюсь. И вверх разлетается. Мысли мои звериные стоны. И если не выйдет нам боком, то мы будем бок о бок и глядя с упреком шагать, башмаками пачкая облако, тихо молчать до первого обморока. На беспричинных бывают причины, их попусту просто в карманы мужчинам вложить. И пока не заела кручина, без устали пусто жить. А если бы душу пустую отчаянием беспрекословно, без пустых обещаний разъесть, чтобы вновь задыхаться молчанием, твоя то благая весть. Но нам быть не бок о бок, и вышло все боком. Не смотри на меня так надменно с упреком. Не пачкой прошу, милый мальчик мне, облако. Играла с тобой лишь до первого обморока. А если начать все с нуля, не подмешивать калий и бром водосточные трубы, что же останется им от меня, или все дальше бежать мне по кругу? Прости меня, девочка, я не сдержалась, и выстелить путь из-под своего потолка для тебя не смогла, а ты взяла, разбежалась, и жизнь всю на ком для того простака дурака положила. Ну так шагай себе дальше. Больше увидишь, сознанием охватишь, вселенную светом своим выжигая, безвременно, глупо, в пустоте погибаешь. От криков слепых, криворотых ублюдков, коллег и других, всех за это прощай их! И меня ты прости, я всего на минутку, не хотела тебя я собой опечалить. Я хотела тебе лишь обычного счастья, ведь просила меня, чтобы жизнь твоя выстрелом в сердцах всех людей навсегда отпечаталась. Так встань же и сделай, хватай жизнь за выступы, и пусть упадешь ты еще сотни раз, разбив от усталости, грусти колени. Прости меня, девочка, ты верила в нас. Жизнь с нуля не начать, но с тобой я сумею. Не петь птицам усталым и запоздалым поездам, не шуметь в тоннелях метро. А я как полная дура словесной отравой тебе выбор оставлю. Так вскрывай же нутро, и мне не падать, и не свинцовыми пулями забивать мне свой рот. Ну а что до тебя? Умирать или плакать, своими же бурями землю в рот набивать? Говорят, так нельзя. Нельзя так полюбить, чтобы вновь без прикрас сложить именем милым пустые дороги, где мне ангелы пели, и все не в попад, где мои спотыкались, все ноги в тревоге, так продай же меня им за просто так. За свет лишь той страсти, скупой, синим мнимой, за один лишь сердце, разбитого так. А я словно скала, и непоколебима, и я слушать не стану, и говорить то, что мне одиноко в чертогах Содома, не буду. Рядом цвела мне Гомора, а я сердце свое продавала за так. Спасибо.